привет! Меня зовут Сергей. Я расскажу вам сегодня про прогнозы в сфере социальных медиа, в отдельных социальных медиа. В принципе, ничего нового я не расскажу, потому что все инструменты дигитального маркетинга, наверное, СММ наиболее часто обновляют. Очень много новостей, очень много постоянных каких-то изменений, причем как в сервисах, как и в инструментах, в социальных сетях. Но ну, здесь у меня есть попытка все это систематизировать, сделать такой сервис, который поможет специалистам спрогнозировать, ну, что ожидает, ну, как будет развиваться сфера, и что у нас, в принципе, идет. Ну, то немножко на выходный слайд первый. Я показывал ребятам, они сказали, что это совсем как бы правильно, что это февраль месяц. Потом мы вспомнили, что Недавно был китайский самой год. В принципе, актуально. Вот это медиум, да? Это такие были люди, которые прогнозировали все где-то лет 100-200 назад, еще раньше. Они, видимо, были в таком смысле, тоже подключены к интернету, до того, как он появился, с письмительством, перечислять с атмосферой. Вот. Но чем отличаются прогнозы от э, предсказаний? Мы в прогнозы выбираемся на какие-то фактические данные, на какие-то а, а, тенденции, которые нам позволяют более-менее четко а, видеть, что будет. тоже скоро придет конец. Ну, как оказалось, это не так, а, просто формат пересмотрения меняется со временем. А, что имеется в виду? А, то, что человек по-прежнему смотрит телевизор, по-прежнему телепрограмма высокие рейтинги и никто умирать не собирается, просто появляются новые какие-то форматы на пересмотрение. То есть мы вот знаем, что в Штатах есть а, такой сервис Netflix, а, это. Это приставка, которую пользователь оставит сюда дома и на нее осуществляет отложенную запись программ, которую он хочет посмотреть. То есть он поставил, запрограммировал, он пришел доктор, на работу, приходит вечером и смотрит ему только то, что он хочет видеть. Потом мы видим, там есть платформа UTT, да, которая позволяет получать ТВ-сигнал, uh, uh, минуя как бы, зашифрованное провайдера. То есть человек может тоже выбрать каналы, которые он хочет смотреть, и также за uh, них ну, смотреть. Да. И есть gewoonlik well, слайд, который я хотел рассказать, это соединение Твиттера с телевидением. Есть американская компания, ну, наверное, все знаете, Nixon, она проводит исследования аудитории. На основании отчетов этой компании потом рекламодатели, рекламодатели потом используют рейтинги для выбора тех или иных телеканалов или программ. Вот с сентября прошлого года Nixon и отчет, Twitter и вирения. То есть они берут э, топовые например, десяток передач и смотрят э, статистику по твитам э, той или иной передачи. Потом это все суммируется, и вот, э, например, вот у них есть данные, они как бы это все исследовали, исследовали раньше, то есть, у них есть данные за второй квартал 2014 года. По ним вот, 19 миллионов американцев написали 263 миллиона твитов о шоу во время прямого эфира. То есть, ну вот, э, так чувствуете, да, зачем это пахнет, то есть это еще одна попытка, э, э, ну, то есть вот этот, этот тренд он обусловлен тем, что заинтересованы у него как телеканалы, так и э, интернет-сервисы, потому что и те, и те зарабатывают в аудитории. Э, когда мы объединяем две аудитории телевидения и интернета, то получается больше отхват за меньшие деньги. Получается, что это намного интереснее, Продавали. В этом году Твиттер вот, официально а, запустил продажи в Украине. Вот, если кому интересно, присутствует Татьяна, она у нас в Москве. Что большое Значит, а, как нас. В можно привести такой пример. Вот, а, в Америке играли по футболу, а, В финальном матче NBA собирают огромную аудиторию. хэштеги, по которым э, люди делали твиты о, о, о баскетболе, да? и по этим хэштегам они запускали лучшие моменты этих твитов. В этих моментах были э, была реклама ретрирована, в этих рекламодателей. То есть получается человек смотрит э, сначала в победе без рук а матч потом он заходит в ленту Twitter, по хэштегу смотрит, как, что кто комментирует, и видит опять же лучшие как нарезки уже с рекламой. В финальном отчете Ницман сообщил, сообщил, что количество продаж за этот период увеличилось на 58%. То есть такая двойная обработка происходит в пользователе. И, конечно, эта цифра она такая, достаточно вкусная для того, чтобы этот тренд развивался и идти дальше. Но конвергенция ⁇ это не только какие-то технологические решения. И реклама. Это вообще любые варианты взаимодействия социальных сетей с телевидением. Значит, был такой тоже опыт у компании Hewlett Packard, которая проводила рекламную кампанию на телевидении и использовала в ней звезд такого социального сервиса Вайт. Он у нас не очень популярный. Ну, можно да, это такая социальная сеть, которая позволяет снимать короткие видеоролики и делиться ими. ними. Вот, то есть у вот, вот этих, в вот этой самой сети уже есть свои звезды, То есть практически весь мир говорит э, при помощи мобильной связи, общается. Э, ну, <coughs> это как бы еще, скажем так, полбеды, да? Потому что э, вместе с мобильной связью э, в карманах пользователей проникает интернет. Я вот сейчас вам покажу еще один слайд. Э, я когда-то давно... Э, в 2008 году работал в сфере мобильного маркетинга <coughs> и тоже делал презентацию, где был вот этот слайд маленький. Да? Он в свою очередь взят э, с презентации МТРС, такая компания. Э, слайд показывает э, мобильный веб, то есть мобильные социальные сети и сервисы, которые уже тогда как бы набирали оборот. Многих из них уже нет, но некоторые остались там. же. Skype, Twitter тоже. <coughs> то есть про мобайл говорят уже лет, наверное, 10, про то, что эта штука бы, будет развиваться и будет определять будущее интернета. Будут говорить и дальше. Единственное, что, что здесь нужно сказать. <coughs> Значит, на предыдущем слайде вот я случайно поставил здесь выставку Инстаграм. Суть в том, что... Отдельный интернет, из какой-то такой отдельной части интернета, он становится э, ну, часть, частью, он приступил чем-то отдельным. Это просто нация интернет. То есть интернет, который человек носит все время с собой в кармане. Э, это тот интернет, который обуславливает появление новых социальных сетей, их развитие. Мы возьмем тот же Инстаграм, да, вот здесь мобильной связи было бы невозможно. Говоря уже о каких-то геолокационных сервисах, там, Форс КВ и, и других, которые в принципе основаны на передачи мобильных данных. Тот же Facebook, не факт, что приобрел бы такую популярность, если бы не было 93% распространения мобильной связи. Если мы посмотрим на Украину, то, как вы знаете, вот, недавно три наших ведущих оператора получили лицензию 3G. Это повлияет как? То есть уже, уже эксперты говорят, что Нужно готовиться к тому, что сайты надо делать более адаптированные к мобильному, к мобильному интернету, что больше будет э, трафика именно в мобильных социальных сетях, возможно, будут распространение в те же мобильные социальные сети, типа Bine, Snapchat и другие, да, которые у нас пока еще в силу ограничения технологического не получили такого распространения. Сам Facebook нам намекает, да, чем, чем будут заниматься эти в будущем. То есть он э, в конце осени прошлого года запустил платформу Facebook Places. Ну, вы, наверное, видели, она еще тоже не особо у нас так анонсирована, не особо популярна. Э, но это такой сервис, который позволяет э, оставлять отзывы о посещенных местах. Вот. И потом э, эти отзывы привязываются к профилю пользователя. Там. То есть это такая будет целая э, инфраструктура, связанная с... Э, то, не связано, это основано на уже новом образе интернет-пользователя, которому не нужно с собой таскать везде ноутбук. То есть он уже не сидит в интернете в каком-то статическом месте, а интернет повсюду. То есть в этом смысле можно сказать, что тренд мобайл умирает, он не умирает, он перерождается. Помимо, помимо того, что он перерождается, это перерождение приводит к следующему тренду. Это долгожданная вещь. Global Digital Marketing. Если сказать просто, это рекламные кампании, ориентированные на какое-то локальное присутствие. Ну, грубо говоря, у вас есть магазин, так, продающий какие-то гаджеты, да, ориентированные на молодежную аудиторию. То есть вы открываете магазин там, в районе города, там, возле там, станции метро. инструментом, то есть новым форматом таргетинга, можете привлекать аудиторию, которая живет непосредственно в этом районе. То есть, это такая штука, которую мечтают ну, все маркетологи, потому что ну, в принципе как бы сейчас и технологии есть. То есть мы знаем, как ВКонтакте можно настраивать таргетинг а, по станциям метро, по улицам и так далее. Там, Google AdWords такая штука тоже реализована для американцев в Штатах. Но пока что ей не было смысла пользоваться, потому что не было а, достаточного количества трафика. Если мы попытались запустить такую компанию, ну, там собрали по 10 человек, да, которые в этот момент находятся там, вот это станции метро. Когда у всех будет в кармане лежать мобильное устройство, которое будет передавать его в точку местоположения, то естественно реклама будет показываться этим людям. И это будет своего рода такой прорыв. Значит, следующий слайд говорит сам за себя. То есть суть идет от, суть идет в том, что аудитория социальных сетей меняется. Значит, меняется она, вот, она увеличивается в своих полярных значениях. То есть кто давно сидит в социальных сетях, ну как давно, ну, я имею в виду там несколько лет, да, кто-то наблюдал за становлением там, Фейсбука, там, Твиттера, Тут, в принципе, это заметить, что сейчас достаточно изменился характер аудитории. То есть, если раньше первыми, кто приходит в социальную сеть, приходят книги, да, какие-то там, ну, так тесты, там условно, тесты, новаторы, кому интересно, что это, как он взаимодействует, там кто-то прочитал западный блог какой-то, зарегистрировался. Потом, когда все остальные, сейчас мы видим такой процесс, что социальные сети прирастают за счет людей пожилых и немного меньше за счет людей ну, Если дети регистрируются в основном для того, чтобы получить доступ к каким-то играм, потому что многие игры они предполагают наличие связанного аккаунта, то пожилых людей подключают э, добрые внуки и в принципе они сами же ну, в состоянии подключиться. То есть уровень интернета изменение возрастной структуры социальных сетей, оно каким-то образом будет влиять на востребованность того или иного контента. Потому что э, будет меняться формат общения, да, будет меняться, э, будет меняться рекламодатель. Тут вот, вот, можно представить недалекое будущее, но это, конечно, очень мотивировано. Э, рекламная компания, допустим, на да, или Кирилл ценностью для клиентов. То есть поэтому ключевое отличие от рекламы. Этот контент может считать просто так, да, его или там, смотреть, или как-то изучать. То есть он полезен, он интересен и работает он таким образом, что компания, которая его генерирует, она выступает определенным экспертом в своем вопросе. Человек как постепенно привыкает, что если эта компания она эксперт, если она как бы, меня обучает, она что-то там понимает, значит у нее такие же товары короче, да? Это как бы, очень такой упрощенный взгляд. <coughs> как это относится к социальным сетям? То есть, социальные сети в контент-маркетинге это просто один из инструментов дистрибуции контента. Причем достаточно важный инструмент, который позволяет при... То есть он открывает Facebook утром. Он хочет, как бы, узнать что-то новое. Он хочет пообщаться. Он хочет, как бы, как-то там самовыразиться. То есть есть несколько таких причин, да, использования социальных сетей. Но он явно не хочет там что-то покупать. То есть это можно сравнить с тем, как, допустим, мы собираемся идти в поход. Вот мы забрались, взяли вещи, мы идем, нам интересно, мы там рассматриваем, допустим, город, да, какие-то там озера, горы. Общаемся друг с другом. Тут появляется какой-то человек, который начинает нам просто впаривать какой-то зеленый кофе для похудения. Ну, это, это не совсем правильный подход. Но, тем не менее, и специалисты, и сами социальные сети продолжают работать над тем, чтобы продавать свои себя все-таки можно было. И вот одна из последних новостей, то, что сейчас Facebook и Twitter, они тестируют кнопочка Like, вот, скорее всего будет кнопка купить для определенных построек с какими-то товарами. Интерес, да. Uh, то есть uh, в социальные сети проникает e-commerce, и скорее всего это уже будет реализовано в 2015 году. Вот, по, по некоторым данным. Uh, что будет в будущем? В будущем uh, контент-маркетинг станет более профессиональным. Uh, больше будет связи с аналитикой, именно да, будет больше кейсов, ну, соответственно, будет больше систем той аналитики, статистики, потому что сейчас система аналитики, которые в социальных сетях, они, ну, как бы не дотягивают до необходимого то есть Кто плотно работает. еще вот эти вот жж-блоги, да, такими здоровыми простынями. Да, там можно было углубиться, там, посидеть, поанализировать, как-то, что-то написать, такой же комментарий, там, 30 минут выписали, занималось много времени. Потом появился ответы, 140 символов, э, массив просто поток информации. Э, то же самое ВКонтакте, да, сейчас они уже ограничили количество, там, публикуемых э, постов, но все равно такая лента, которую не успеваешь просто охватить. Потом пошли картинки, видео, хэштеги, то есть информация, которая сыплется на пользователя, ее так много, что необходимо как-то упрощать. И все последние исследования показывают, что картинки с, ну, посты с картинками, с видео, они собирают намного больше охват. Вот есть такая компания Dismetrics, это известный результат там посты, кто сидят с фотографиями, получают написано 3% больше лайков, э, в два раза больше комментариев и там, на 80% больше клик. Э, многие социальные сети создавались именно под этот тренд, вот тот же там Vine, Snapchat, э, которые, ну, в которых без визуального контента делать нечего. Ну, Pinterest тоже, да, там, Инстаграм. Э, ну, конечно, визуальный контент не только Ой, котики, да, это Такая, для привлечения внимания. Это инфографики, это видео. Учитывая тренд контент-маркетинга, то будет развиваться визуальный, визуальный контент еще больше и больше. Значит, плюс как бы мы тут видим еще опять же эту тенденцию с тем, что... Что развивается мобайл. То есть 3G-интернет, это возможность делиться уже не фотографиями, а видеороликами. Виншот появился недавно в на западных блогах о том, что в Facebook Messenger появилась функция передачи денежных средств, то есть финансовые транзакции. Можно будет передавать деньги иное каких-то агрегаторов, или просто нажал на кнопочку мастер-карту, добавил карточку и перестал его пользоваться. Это еще один такой звоночек к тому, что e переходят переходит в СММ чтобы это тоже изучать и понимать. Значит, дальше. Анонимность это тоже такая яркая как бы, страничка вот прошлого года, потому что после того, как все были эти громкие дела там, снова с и так далее, то люди очень заботились своей анонимности. Интернет-пользователи образовываются с каждым годом все больше и больше, и сейчас как бы, не так просто там, тем же, там, нигерийцам, даст их спамом, выводить какие-то деньги у них. То есть люди э, боятся оставлять по себе данные, э, оставляют их меньше. Там, кто, например, занимается лендингами, лейдинг, тот э, знает, что эти вот формы с большим количеством э, данных о себе, они, там, практически без конверсии. И... Э, э, дуров запускает Telegram, э, появляется Facebook, поддерживает Tor, соединения, да? Есть еще там другие социальные сети, там Whisper, Secret, то есть социальные сети тоже как бы ловили этот тренд и будут предлагать людям все больше анонимности. Вот к тому же uh, Facebook есть приложение Rooms, оно вышло тоже в прошлом году, оно позволяет как бы делать э, такой анонимный чат пользователям. Вот оно еще у нас не очень популярное, но да? к этому тоже все идет. Вот. Ну и последний у меня слайд, это то, что он ну, говорит о том, что SMM э, перестает быть такой сферой, где достаточно просто после какой-то интересный контент и из-за этого будет расти ваша аудитория. Э, это данные о том, что органический охват у постов э, в Facebook с каждым годом выгодно падает. Все, ну, кто, кто управляет какими-то группами, да, те люди это точно заметили если, сейчас, если, раньше там, вы создаете какую-то страничку, э, там, давно еще, да, там, делали какой-то интересный пост, сразу получали большой охват, лайки, то сейчас коммерческие страницы, они практически, э, ну, их органический охват постов сведен к минимуму. То есть, чтобы вести там, всю эту страничку, необходим обязательно рекламный бюджет. Нужно делать промоушен пост, э, нужно вкладывать деньги. Ну, это как бы все было предсказуемо, потому что все социальные сети имеют тоже должны как-то зарабатывать и на этом не все нацелены. Но это говорит о том, что э, сфера маркетинга в социальных сетях становится более профессиональной. То есть теперь SMM-щику э, недостаточно э, уметь ну, работать с контентом, ему нужно еще разбираться и в аналитике, и в каких-то там технологиях там, влияния по рекламу, ну и так далее. Ну, на этом пенсийская ноги. Заканчиваю. Тут наши данные, там если... Будут какие-то вопросы, обращайтесь. Спасибо за внимание.